Уважаемые жители нашего микрорайона, ну вы меня, наверное, все знаете, как руководителя микрорайона и по работе с ветеранами. Вы сейчас задаете вопросы Анатолию Яковлевичу, прямо как он уже депутат у нас в Верховной Раде. Так вот, чтобы он был и выполнял эти э, требования, значит, надо его выбрать. Но я хочу сказать, что Анатолия Яковлевича, я знаю... В первых, наверное, заселений нашего района. И вопросы, те, которые вот задаете вы, и то, что по метро, и все. Мы на одних сессиях были, на одних совещаниях. Я все это слышала, знаю. То же самое, когда говорили за метро на Маяковского, Анатолий Яковлевич понял вопрос, что это на бальзам нужно проводить. Я его поддержала тоже там ответили. Говорят, вы, наверное, живете там на Бальзаке и хотите возле дома метро. Нет. Я не живу на Бальзаке, я на Майковскую живу. Но дело в том, что зная качество и работу Анатолия Яковлевича, нас поддержать. Это единственный кандидат, который вот действительно достойный нашего района. И считаю, что будут вопросы решаться. И еще, конечно, на будущее. Если вы будете пройдете, а мы надеемся. Действительно, или, что нам нужно как-то поднять, укрепить или Анатолия. переделать. Потому что очень много сейчас у нас людей появилось в Киеве. И уже пошли ограбления. Сейчас мы вот доложили, уже 20 потеряли.